Привет всем. Мы кушаем. Маша, скажи привет. Привет. А что ты кушаешь, скажи? Кашу и мандаринки. Каша и мандаринки. А еще бутерброд, да, с сыром. И меня в школе заразили. И Маша болеет. У нее кашель опять, сопли. Мы болели в прошлом месяце в конце и болели, получается, в позапрошлом месяце. Просто уже сил нету. Не знаю уже, чем лечить. Уже вот недавно перестали антибиотики пить. И сейчас опять болеть начали. Ну, без температуры, конечно. Болеем сейчас пока сопли, кашель. Вот. Я не знаю, что нужно для укрепления иммунитета ребенку, чтобы выдержать вот этот период болезней, этот период адаптации в школе, первый класс. То есть в садике они вот только-только привыкли друг к другу, только-только притерлись. И мы более-менее ходили в садике уже последние там 2 года. Пошли в школу, и все началось заново. Все. Маруся, ты кашу-то собираешься доедать? Угу. Вам желаю, чтобы вы не болели, чтобы все было хорошо, чтобы детки были здоровы, это самое главное. Вот. И поделитесь своими секретами, как вы поднимаете иммунитет своим детям.